Джек Лондон. Американский писатель и журналист, военный корреспондент, общественный деятель, социалист. Наиболее известен как автор приключенческих рассказов и романов. Женщина побеждает, когда сдается. Жизнь нельзя объяснить интеллектуальными терминами. Без элемента тайны мир был бы плоским и неинтересным. Неизвестное измеримо только через известное. Нельзя уподобляться бездумному флюгеру, который поворачивается при малейшем ветерке. Истинное назначение человека — жить, а не существовать. Самоотверженная и бескорыстная любовь зверя проникает в сердце того, кто испытал шаткую дружбу и призрачную верность человека. Кость, брошенная собаке, не есть милосердие. Милосердие — это кость, поделенная с собакой, когда ты голоден не меньше ее. Ограниченные умы видят ограниченность только в других. Нельзя доверяться иллюзиям, за них всегда приходится расплачиваться, и только действительность никогда не лжет. Сильные умы никогда не бывают послушными. Нападение женщины состоит в неожиданных и непонятных поступках. Алкоголизм – это порождение варварства, мертвой хваткой держит человечество со времен седой и дикой старины и собирает с него чудовищную дань, пожирая молодость, подрывая силы, подавляя энергию, губя лучший цвет рода людского. Играя в незнакомую игру, никогда не делай первого хода. Любовь – чувство еще более суровое и жестокое, чем голод. Радость поэта состоит в самом творчестве, а не в достигнутом успехе. Добро по указу – не добро. Только сильным удается истинная кротость, и только гордый знает подлинное смирение. Жизнь полна разочарований, и это правильно. Мясо вкусней, когда проголодаешься, а постель мягче после тяжелой дороги. Любовь не знает логики, она выше разума. Бесстрашие – плод опыта и знания, а не выражение силы. Мужчина редко понимает, как много значит для него близкая женщина, во всяком случае, он не ценит ее по-настоящему, пока не лишится семьи. Он не замечает тончайшего, неуловимого тепла, создаваемого присутствием женщины в доме. Но едва оно исчезает, в жизни его образуется пустота, и он смутно тоскует о чем-то, сам не зная, чего же ему недостает. Если ваше изложение не интересно,
это потому что неинтересна ваша мысль. Если оно ограничено, то это потому что ограничены вы сами. Цель жизни – добыча. Сущность жизни – добыча. Жизнь питается жизнью. Все живое в мире делится на тех, кто ест, и тех, кого едят. И закон этот говорил: ешь, или съедят тебя самого. До чего трудная задача передать чувства, ощущения такими словами, на бумаге или вслух, чтобы тот, кто читает или слушает, почувствовал или ощутил то же, что и ты. Счастье – своенравное божество, что так часто обращается против своих самых горячих поклонников, поражает мудрых и благодетельствует глупцам. Счастье, которого от века ищут люди, мечтая подчинить его своей воле. Вся беда в том, что из слов никогда нельзя узнать точно, для чего они сказаны. Жить – это много работать и также много страдать, страдать до тех самых пор, пока не подберется противная старость и не бросит нас на холодный пепел потухшего костра. Человек бывает мертв задолго до своей смерти. Нечестно и несправедливо удерживать возле себя любимую женщину, хоть на минуту дольше, чем ей хочется. Пьяный способен на такие дела, каких никогда не замыслил, если бы не выпил. Для мужчин, возможно, главное – это правило чести, которые они сами же и изобретают, а для женщин главное – веление их любящего сердца. У каждого своя мудрость, в зависимости от склада души. Моя для меня столь же бесспорна, как ваша для вас. Если люди расходятся во мнениях, это вовсе не основание, чтобы кричать о своих оскорбленных чувствах. Человек должен жить не ради денег, а ради счастья, которое никто не может ни дать, ни купить, ни продать, которого не оплатишь ничем. Женщина – это неудавшийся мужчина. Разум не должен вмешиваться в любовные дела. Правильно рассуждает любимая женщина или неправильно – это безразлично. Любовь выше разума. Каждый человек достоин уважения, если только он не считает себя лучше других. В любви человеческий организм достигает высшей цели своего существования. В любви не должно сомневаться, ее надо принимать от жизни как величайшую награду. Мужчины, каждый в отдельности и вкупе, устроены так, что часто доходят до могилы, оставаясь в блаженном неведении всей глубины коварства, присущей другой половине рода человеческого. Как мал человек и как он велик. Все зло
в неверии и пьянстве. Москва не есть обыкновенный большой город, каких тысячи. Москва не безмолвная громада камней холодных, составленных в симметрическом порядке, нет, у нее есть своя душа, своя жизнь. Жизнь – это неутомимая жажда насыщения, а мир – арена, где сталкиваются все те, кто, стремясь к насыщению, преследует друг друга, охотится друг за другом, поедает друг друга. Арена, где льется кровь, где царит жестокость, слепая случайность и хаос без начала и конца. У настоящего поэта каждая строчка исполнена прекрасной истины и взывает к самому высокому и благородному в человеке. У великого поэта нельзя выкинуть ни одной строчки. Это было бы огромной потерей для мира. Вообще люди, не способные сами стать писателями, слишком много судят о настоящих писателях. Есть вещи выше нашего понимания. Как знать, кто прав, кто виноват? Не нам судить. Жизнь держится на 3 китах: деньги, любовь, власть. Такова уж игра, которую мы зовем жизнью. У нее свои правила, кто-нибудь непременно должен потерпеть поражение. Жизнь – нелепая суета. Она похожа на закваску, которая бродит минуты, часы, годы или столетия, но рано или поздно перестает бродить. Большие пожирают малых, чтобы поддержать свое брожение. Сильные пожирают слабых, чтобы сохранить свою силу. Кому везет, тот ест больше и бродит дольше других, вот и все. Джек Лондон. Цитаты и афоризмы. Напишите, пожалуйста, в комментарии, какая из цитат вам больше всего понравилась. Пожалуйста, не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал.